Вот с раннего утра в городе усилены патрули. Такие же меры безопасности будут сохраняться на протяжении всего Кубка Конфедерации. Лимерзалява знает подробности. Первый пункт досмотра сразу по прибытии. Подъезды к городу, аэропорты и вокзалы. Везде доп. наряды. Машина ОМОНа дежурит у всех стратегических объектов. Металло и директор, который, через которые все пассажиры буквально у нас проходят. Метро, как связующее звено между всеми объектами. Миновав первые пункты проверки, здесь тоже усиленный контроль, дополнительный наряд полиции. Еще группа сотрудников метро. Безусловно, оборудование. И кроме техники рентгена появляются и люди рентгены. Его задача из вот этой э, потока пассажиров определить подозрительных лиц, а, а, опасных лиц, потенциально опасных лиц, так мы называем, которые могут при себе иметь оружие, э, своим поведением как то себя выдают. Мы на сегодняшний день до вчерашнего дня 80% наших пассажиров досматривали. Сейчас будем добиваться, чтобы досматривать всех 100%. Повышенными мерами безопасности в городе сегодня и повышена концентрация сотрудников полиции. По данным Министерства внутренних дел Республики, охрану общественного порядка сегодня осуществляют больше двух с половиной тысяч полицейских. Причем посты располагаются не всегда в стандартных местах. К примеру, вот этот пост дежурит под мостом. На самом стадионе задолго до начала матча отцепление. Казань-арену осматривают кинологи. Попасть внутрь. Фанаты смогут только по паспорту болельщика, а это значит, что данные каждого уже есть в базе, но документы все равно проверяют у всех. Допустим, на, на вокзале много омонов увидел. Ну, вот, да, спокойно, дружелюбно. Подошли, переписали, все вежливо. И, в общем, вопросов нет. Но разойтись так мирно со всеми не вышло. Троих фанатов московского клуба задержали по подозрению в пропаганде и демонстрации нацистской и экстремистской символики. И эти любители футбола футбол сегодня точно не увидят. Им грозит арест на 15 суток. Эльмира Залева, Линархабибулин, Вести, Татарстан.